Всем доброго времени. У меня Тигуан 2020 года. Короче, когда едешь на скорости там больше 90, ну, то, что шумит там со стекол, это у всех, наверное, так. У меня, короче, свист, даже свистит. А свист у меня идет, я уже и обклеивал, здесь все обклеивал, здесь все обклеивал. А свистит у меня, может, кому пригодится. Вот, главное, здесь бордюр выше, чем само зеркало, вот этот корпус выше. А свистит, едешь, он свистит. Вот я форточку открываю. Свист вообще невыносимый. Ну как невыносимый, когда закрыто, это не совсем слышно, но слышно. Я вот пальцем вот так на ходу прямо прижимал, и он прошел. Ну как бы пропадает. Это пассажирская дверь. Ну и короче я это попробовал, думаю оттуда, не оттуда, заклеил скотчем. Сейчас проехал. До конца здесь не стал немножко. Вот. Закрыл. Сейчас проехал. Свиста нет, ничего нет. Мне даже показалось, может ты шум даже потише, может я уже там внушил себе. Ну, как бы свист пропал уже 100%. Сейчас надо сюда вот что-то придумывать. Либо это проклеивать, либо что-то клин какой-то вставлять. Как-то так, у кого такие проблемы. Так что имейте в виду, где это, из-за чего это. Всем удачи!